26 октября. 26 октября 2019 года мы в лесу под Киржачом. С нами Дина, и Катя, и я. Мы нашли первый гриб, который стоит внимание. Но мне кажется, он уже какой-то уставший. Так, какой-то маховичок. В общем, хороший балетовый гриб. Так, вот здесь какие-то грибы, которые никого не дождались, превратились в медуз. Маленькие желтые грибочки. Кто это? Это галлюциноген? Сильно сомневаюсь, это маленькие коричневые грибочки. Может быть, какая-нибудь мицена или что-нибудь типа того. Но, в общем, не стоит внимания. А вон дождевики. Можно их потоптать. Катя, потопчи дождевики. Давай, Катя, красиво потопчи дождевики. Красиво. Это как спецэффекты на сцене. Да. Поможем распространить споры. Мне кажется, мне каждый выпуск лесного дневника не обходится без топтания дождевиков. А дождевики должны себе доплачивать. Да. Да их так везде полно уже. Но, как отказать себе в удовольствии? Блин, тут еще грибы. И вон еще грибы. Ну, грибы тут есть. А вот, не успел я выключить камеру. Мы нашли еще какого-то малыша. Вот какие-то малютки типа белых, что ли. Бери, бери, нам они нужны. Это самое лучшее, Мы будем их есть со сметаной. самое лучшее состояние, когда они совсем маленькие, не червивые, длинные ножки. Мне не нравится, как с грибами. Мне не нравится этот парень, но он нравится. Честно говоря, у тебя просто лес хороший. Надо здесь еще посмотреть, может здесь растут их другие друзья. Маленькие коричневые грибочки. Ой. Этот гриб интересен. Вы знаете, что? Это мицена, господи, не мицена, строфария сине-зеленая или строфария небесно-синяя. Съедобный гриб, но если съесть полкило сырых, то можно получить определенный эффект, потому что в них содержится меконовая кислота, которая является одним из компонентов опия. А когда гриб молодой, он ярко-зеленого бирюзового цвета, единственный, видимо, такой в лесу, но со временем он выцветает. Вроде как про вот эти свойства гриба известно только про строфарию сине-зеленую, про небесно-синюю неизвестно. Может быть, в ней ничего и нету. В общем, возьмем для коллекции. В любом случае они съедобны, если отварить, то ничего не будет. Так вышло, что я сегодня без корзины, но со мной чудо-ведро. Ехали на дачу, думали, что здесь будет корзина. Тут никакой корзины не было. Идем дальше, посмотрим, что мы еще сумеем тут найти. Так, друзья, пока мы отвлеклись, произошло следующее. Катя нашла мухомор, видите, но это не мухомор красный. Сейчас фокус поймаю. Не мухомор красный, а какой-то еще
И я так сейчас сходу затрудняюсь сказать, потому что, видите, он уже весь выеденный червями. Да, черви едят ядовитые грибы, и им как бы на них некоторые яды, которые смертельны для нас, не действуют. Вот. По нему сложно сказать, что это. Может быть, бледная поганка, может быть, какой-нибудь мухомор весенний или вонючий, или аммонита цитрина, потому что у него есть какой-то такой приятная желтизна. Сложно сказать. Потом я почистил грибочки, мы тут нашли еще маслят. Видите, уже набралось их на еду. Удобно, кстати, в лес брать вот с собой такие мешочки из сеточки, потому что грибы в них дышат и не киснут. И можно сразу сортировать грибы по видам. А еще удобно в лес брать разные маленькие баночки. Я вот сюда положил нашу строфарию, чтобы ее не помяли другие грибы, потому что мелкая, хрупкая. А вот еще одна строфария. В этот раз более молодая. Фокус. И поэтому еще не выцветшая, сохранившая цвет. Еловая иголочка. Да! Как меня зовут дальше? Так, друзья, я нашел гриб, рядовка фиолетовая. Видите, он фиолетового цвета, а сверху он уже выцвел и стал похож на коленочку за счет какого-то кожного цвета. Наверное, поэтому они называются по латыни леписта нуда. Леписта обнаженная. Они обычно растут массово. Здесь какие-то другие грибочки массово выросли, но они уже такие типа старые, гнилые. Вот еще одна рядовка. Они могут образовывать огромные ведьмины кольца. А, вот еще они в листве. Наши рядовки. Ну что ж, я попробую набрать. У них специфический аромат парфюмерный. И не знаю, или съедим, или попробуем покрасить ткани. Я не слышал про то, что у них их пигмент можно переносить на ткань, но вдруг что-то из этого выйдет. А вот этот на ней лежит листик кислицы. Вот здесь еще растет кислица. Ее можно съесть. Как грязный. Люблю есть. Так, сейчас займемся сбором. Рядовки фиолетовые. Там одна оказалась только годная, остальные все уже червивые, не дождались, и там не было, как обычно, большого кольца грибного, поэтому с ними не получилось. Ладно, сейчас это наберем лисичек, это гораздо интереснее. Так, пока я копался в кустах, Дина и Катя нашли лисички. Нашли в лесу мертвую птицу. Вот такая. Ага. Ого. Вот такая раскисшая. Чуть-чуть подкисшая. Кисшая птица. Мы, наверное, не будем ее собирать. Но мы собрали очень много лисичек, смотрите. Это богатство. Богатство леса. Можно сделать салат из сырых лисичек, если хочешь. Нужно помидоры и лук. Значит, будем жарить. Вот такие смешные и трогательные кустики черники, с которых опала листва. Очень забавные. Нашел гриб. Это балетовый гриб. То есть он трубчатый, явно род балетовый, и синеет. Видимо, это польский гриб. Такой друг белого гриба, польский гриб. А вот лисичка. В книге Роберта Воссона и Веры Павловны Воссон, очень важный труд, написанный, по-моему, в 1956 году, Вера Павловна переводит на английский язык
А что означает русские названия грибов? Он говорит, вот, типа, очень люблю лисички. Лисички означает little foxes. Вот очень смешное, милое название. Маленькие лисики. Little foxes. С тех пор мне это little foxes как-то запало в голове. Я вышел в область, где под ногами очень приятный мягкий мох, который растет такими маленькими лапками, похожие на мягкие елочные веточки. Или даже какие-то кошачьи лапки. Уж не знаю почему, или перья. Да, пожалуй, какие-то пуховые перья. Поднимаюсь по нему в горку среди сосен и елей. Становится много валежника, через который надо как-то пробираться. Хоп, оп. Где они растут, какие-то грибы. Что это у нас такое? Это какой-то ложный опенок. По-моему, ложный опенок кирпично-красный. Возможно, он сгодится как краситель, поэтому возьмем его. Вот тут есть какое-то количество. Здесь произошло что-то интересное. Здесь намеченное ведьмино на кольцо из рядовок фиолетовых лепестнуда. И тут они покрыты сверху каким-то белым налетом, который идет прямо по грибам сверху. Можно было предположить, что это споры, но почему они сверху, а не снизу? Очень странно. И вот это кольцо, и оно туда даже идет дальше, смыкаясь на этой еле. Сейчас попробуем их собрать. Они нормально займутся. Так, Здравствуйте. у нас привал, мы разводим костер в лесу и сейчас будем кушать. Набрали очень много лисичек и польских грибов и маслят. Каких польских грибов? Да, это гриб, похожий на белый гриб, только он не белый, он польский. Он чуть хуже качеством, но все равно прекрасный гриб. Добже, добже. Может быть, что-нибудь пожарим на этом огне. Хотя у нас есть... Что минсчину, например. У нас есть какая-то еда с собой. Дина нашла большое скопление ложных опят. Это опенок. По-моему, это кирпично-красный. Я бы еще повнимательнее его просматривал, потому что он не такого цвета, как обычно кирпично-красный. Но, скорее всего, это он или другой ложный опенок. Вот очень такой характерный признак, эти серые пластинки. Может быть, это серопластинчатый или... Ну, серно-желтый вряд ли. Серно-желтый он прям действительно серно-желтый. Сейчас мы их наберем и попробуем сделать из них пигмент, как обычно. Я не читал, что из них можно что-то получить, но мы попробуем. Если не получится пигмент, то их достаточно много, можно попробовать сделать из них бумагу. Так, ладно, вперед собирать очень много опят. У Дины на участке на пне плодового дерева вырос лекарственный гриб. Сейчас мы вам его покажем. Дрожалка оранжевая. Вообще это какая-то уже пожухшая,
Она похожа на такой гребешок, сделанный из мармелада. Да, знаете, это, наверное, прошлогодняя. Она совсем сухая. Это лекарственный гриб, его едят прямо сырым. Достаточно приятный на вкус. Очень популярен в Азии, из него делают салаты. Он растет в какое-то такое нестандартное время года, там типа зимой можно найти свежий, пора растет на веточках. Вот, но здесь она сухая, поэтому съесть мы ее не сможем. Такой вот гриб.